Помещение, которое находилось этой же школы в октябрьском округе, привели в порядок, и там сегодня достойное условие, и можно спокойно заниматься. К сожалению, вот по этому помещению, которое здесь рядышком расположено, ситуация намного сложнее. Там, к сожалению, опять-таки конструктивы в таком состоянии, что специалисты больше склоняются к тому, что необходимо все разобрать, дешевле будет, и на этом месте либо рядом построить новое здание. Сейчас мы дорабатываем документацию, и на следующий год в бюджете, в проекте бюджета вернее, запланирована необходимая сумма на выполнение работ. Я знаю эту проблему. И э, вот сейчас мы подбираем помещение, чтобы можно было ну, хотя бы еще год временно где-то на квартире побыть. Поэтому же вопрос? Вопрос? Конвизованный дом офицеров, света, он может как-то решиться или нет? Потому что это принадлежит на Министерства обороны, и его как бы закрыли. Пытаемся. Пытаемся решить. К сожалению, Минобороны, на мой взгляд, не очень рационально здесь действует с точки зрения последующего использования этого э, дворца культуры. Мы им предлагали передачу нам либо во временное пользование, либо в аренду либо в собственность, но, к сожалению, пока Министерство обороны ни первое, ни второе, ни третье решение не приняло. Поэтому то есть они пока, отказывают, да? пока отказывают. Либо мы добьемся и с ними договоримся, и тогда останутся там детки. Если нет, то найдем другое помещение. Но в любом случае филиал на улице не будет, Сергей Николаевич, на контроль.